И всем привет! Сегодня я вам покажу одно видео, но это не мое, это моего друга. Я там ему подыгрывал, чтобы у него было 5000 подписчиков, а у него было 2. Мне там горло болит. Я вам его покажу. Заходим вот сюда. И вот, Зунур брат. Вот, это я вот это вот 3 нуля. Сейчас я вам покажу. Это я. Вот это вот я. Сейчас. Это его. Вот. Это я. Вот это вот я. Вот этот вот чел я. Я ему там подыгрываю. На самом деле я его победю. Я просто ему подыгрываю. Кстати, у него уже 6 подписчиков. У меня... Четыре подписчика. Помогите, чтобы у меня тоже было 6 или даже 7. И должен его догнать. Я для вас вот такие вот видео делаю. У меня целых 14 видео, но 4 подписчика. А, кстати, вот это вот описание, мне нужно до лета набрать 270 подписчиков. Помогите. Это мне нужно за лето набрать 270 подписчиков. Помогите, пожалуйста. Вот, сейчас я вам покажу это видео. Где это было? Здесь. Зунурбат. Тут я ему подыгрывал. А это Хакер Про 02, мой друг. А это он соло играл. Кстати, он живет в Узбекистане, он русский вообще не знает. Вот, блоковый го Бадварс Ботский. Что это значит, я даже сам не знаю. Вот, видите, Free Fire узбек. Free Fire. Он также подписан на Бешеного Кота, Гудвина БГ. У него такая вот аватарка. Он не поставил имя своего канала. А я поставила имя своего канала. Саид Про. И у меня Саид Про. Сейчас я вам покажу это видео. Смотрите, я его не бью. Вот. Сейчас. Вот, смотрите. Я его не бью. Видите, я его не бью. Вот, я его не бью. А если бы я его бил, я бы его давно убил. Вот, смотрите. Я его не бью. Если бы я его бил, то я бы убил его. У меня вампирки круче, чем у него. У него 2 вампира 3-го левела, 1 2-го, остальные все 1-го. У меня 3 вампира 3-го левела, 1 2-го левела, а все остальные это 1-й левел. Также и у моего друга Хакер Про 02 тоже 2 левела, 1 вампир, то есть 2 вампирки 2-го левела. И остальные все 1-й левел. У него, то есть, вот этот Хакер Про 02 и я сильнее, чем он. Но когда-то он тоже нас может убить. На каком-то кадре я его убил. Где-то. Вот здесь вот, да, я его убил. А, не. Здесь. Да, вот. Я его сейчас убил. Это было специально. Он сказал, убей меня, чтобы хоть чуть-чуть доказательства было, что мы играем по-настоящему. Ну и всем пока. До встречи. Хотя, стоп.
У него раньше вот такие вот видео были. Кстати, я от него, хотя не, я сам научился делать видео. Мобизм. Я ему научил делать видео через Мобизм. Ну или не Мобизм, это приложение X-Recorder. X-Recorder. Вот блок Лангом Эдвардс Ботский. Что это значит? И 11 просмотров. У него Тан-таран. А у него Wi-Fi не работает. Что с Wi-Fi? Давайте вот сюда. Не понял. Работает? Да, все. У него уже 61 просмотр. А у меня 11 просмотров. Помогите. Уже 18. Вчера было 11. Тут надо удалить. Как удалить? А как удалить? Не понял. Зашли. Как удалить? Так, я не понял. Как удалить? Смотрите, это видео с песней, да? Да. А это? И это тоже. Надо это как-то удалить. Как удалить? Это у меня две вот эти вот. Как удалить? Скажите. Всем пока. До свидания. Кстати, я в школу не иду. Не иду. Это вот этот вот чел идет в школу. Где он был? Вот этот вот .pro. Где? Во. Это я. Про точка. А это он. .pro. Кстати, я хочу у него аккаунт украсть. У меня показывает... Сейчас я вам покажу. Зайдем в блок Ланго. Зайдем, конечно, в блок Ланго. Я у него хочу украсть аккаунт. Кстати, что бы вы не видели, то он мне скажет, почему ты у меня аккаунт украл? Кстати, я вам, наверное, показывала один шорт. Но я там выложил, у меня там аккаунт общий, только вы там не меняйте пароль. А то другие будут жаловаться. Почему он поменял пароль? Ну, наверное, не будут. Сейчас. Смотрите внимательно. Про, ХХ. Ну, 008 007. Я выбрал.
007, 008. Вот частый запрос для повтора. Подождите час. Сейчас я зайду в свой аккаунт. Я не понимаю, у меня тут показывают частые запросы для повтора. Подождите час. Давайте в Бэдварс. Кстати, что с Бэдварсом? Тут вот такие вот игры. Вот мой аккаунт. Мой аккаунт. Почта. Сообщение. Гудвин пригласил вас войти в чат. Это Гудвин БГ? Серьезно? Серьезно? Это реальный Гудвин? Но я не верю, это реальный Гудвин, что ли? Ага, Гудвин. Ладно, всем пока-пока.